Вот так выглядит утром место с оленями, где мы остановились спать. И вот это деревья с грецкими орехами. И они все утро тут падают вниз. Леша говорит, хорошо, что мы не встали прямо под ними. А то к нашим вмятинам от града добавились бы еще вмятины от грецких орехов. И вот такие виды открываются, когда едешь по серпантину в Словении. Красота! Франция, Германия. Все остановились. И мы. Мы подъехали к нашему гостевому дому. Только пораньше. Чекина, нам никто не открывает. Тут рядом лошадки. Ты ко мне идешь? Привет. Ой. Так, у нас проблема с камерой. В общем, уже понятно, что мы не попали в отель. Решили поехать на озеро Махинское. Тут ехать минуты 2. И теперь будем тут пока загорать часа 3. И здесь рыбки плавают прямо у самого берега. Леша кидает им виноградные веточки. Рыба думает, что это еда. Может, виноград едят, я не знаю. Потому что веточки нет. Вон она потащила ее. Вон они ее обкладывают. Сейчас что будет с виноградинкой? У кого виноградинка? У кого рот не закрывается? После дня на озере мы зачекинились в своем домике. Такой деревянный. С зеленым участком. На балконе можно сидеть, пить чай, кофе. Гора перед нами. И лошадки. Мы сейчас ходили в магазин в деревню. И прямо около дома пошел дождик. И еще нам хозяйка мотеля разрешила воспользоваться кухней, которая относится к другому номеру. Вот здесь спальня, как бы другая, которая сейчас свободна. И тут такая кухня. И нам можно здесь что-нибудь приготовить. Собственно, поэтому мы сейчас пошли в магаз. Все, мы приготовили спагетти с сосисками, с перцем, с яйцом. Всем доброе утро. Я вот проснулась, встала, вышла на балкон. А тут облако прямо на небольшой такой высоте висит. Уже обед. Мы наконец-то вышли из нашего домика. И сейчас пойдем к водопаду. Лёшка уже разоблачился. Идем мы вдоль озера. Как жопка прям в кадр. Моя русалочка. Я уже вместе с камерой на этом камушке. И нас теперь двое. Ой, Лёша, я хотела твое лицо, но... 3, 2, 1, поехали. Мяу! Теплая. Every night in my Я, короче, понял секрет. Здесь, походу, никто не плавает. И верхний слой прогрелся. Потому что, когда ты подгребаешь, чувствуешь, что снизу холодненько. Где я лучше всего смотрюсь? За камнем? Здесь очень красиво бегают зайчики от воды по листьям. Надо мной птичка.
как челюсть, класс. Рубрика эксперименты. Фига себе! Не в итоге. Оп, и это съели. Ничего не пропадет. Тихо-тихо, утка не успевает. Ща, погодь. Чё дают? Прям реально прямым ходом сюда. Так, что дают? На уточка. А, по рыбке. Сейчас рыбки ее просто за лапу возьмут и вниз утащат. Молодец. Рыба с этим не согласна. Дай рыбкам что-нибудь. Сейчас. Этим неблагодарным жопам, которые яблоко не едят. Как думаешь, у кого первого из них будет запор? Раковый. Буду смущать уток. Ты же приблизить можешь. Я как умею, так и приближаю. Мы все еще идем к водопаду, но он уже близко. Замученные уже. Можно отсюда запустить квадрик, посмотреть, где водопад. И никуда больше не идти. Да. 20 минут еще. Километр идти 20 минут. Вот такая тут скорость передвижения. Итак, мы подошли ко входу на водопад. А он еще и платный. 3 евро билет, и мы идем дальше. Все, мы забрались наверх. С одной стороны такой вид, с другой стороны мокрая Лёшка. Вообще полностью. И водопад.
шли сюда вместо 2 часов, проложенных по маршруту, наверное, часов 5, потому что мы там останавливались везде, уточек кормили. Что ты делаешь? Я паучка бою. Идет воду из бутылки на паучка. Теперь чистый. Может, это закроем? Леш, ну что ты делаешь? Бою паучка. Ты же аккуратно. Вообще здоровый такой. Это лучше лапки сложила. Сейчас если лапки разложит, там такая скотина вообще. А нам надо еще успеть, чтобы нам надо над городом уже полетать, чувак. Да. Пойдем. Смотрите, какие елочки здесь над мостом. Стой! Звук ужасный. Как тут красиво. Какая-то полянка, и прям она вся в елочках. Тут куча маленьких телят. Ты на меня посмотрел. Да. Вот из вас станет котлетой. Пошел. Вот до того, как я камеру включила, они тут еще бегали. Вот так уверенно. Идем домой. Перед нами красивый закат, розовое небо. На камере не так видно. Мы идем домой. Приходим вот к такому ресторану, который называется «Под скалой». А стоит он реально вот под таким огромным камнем. Красота. У меня будет мокрая жопка. Вот суперская. Вообще кадр. Огонь. Какая попка упругая. Кругленькая. Мы же музыку сюда наложим. Ах, огонь. Вот так стой. Я сам теперь купаться хочу. Я мокренький буду. Я буду с писюлькой голой бегать. Мы точно музыку наложим сюда. Короче, бери мои штаны из кадра. Штаны, говорю, бери мои.